Я доедаю. Приятного аппетита всем. Правильно пишут, что у меня иммунитет. Меня не взять ничем. У меня иммунитет вырубился на этот хейт. И правильно говорят, вас задевает это большинство. Что вы даже детей стали трогать. Хорошо, что у моего ребенка психика нормальная. Другой бы ребенок мог бы что-то с собой сделать. И тогда уголовка была бы по полной программе. Это стопудово. Хоть ты аноним, хоть ты не аноним. Ребенок у меня, дай бог, рождественница. И кто-то тут чушь пишет, и она у меня это прочитала. И не дай бог, это было бы про другого какого-то ребенка, и он с собой что-то бы сделал. Да? Вы сами знаете, чем это могло бы обернуться. Мне похеру, еще раз говорю. Поняли? Меня ни детьми, ни кем не возьмете. Вот. Или что? Оправдываться мы не будем. Ходите справочки собирать и показывать на весь мир. Это уж сами как-нибудь. К терапевту за мозгами. Вон. Хоть кем, хоть когда и кем угодно. Как вам было бы угодно. Лишь бы обосраться. Подтирать я не буду. Хорошего дня всем. Я с пятницей. Омлет с огурцом. Кушать надо вовремя. Меня сегодня мало, потому что я устала. Некогда. Хрящик. Макароны отсюда доедем. Съездим, посмотрим, сегодня пасмурно. Так, порыбачим. Где удовольствие. Вот. Вчера рагу тоже жарили. Удачи. Лобушки. А этим толку писать? Трусы. Сидят 4 человека админов. Сами, наверное, пишут, говорю, чтобы актив свой поднимать. И пишут, типа, что это аноним пишут. Сами же от себя выставляют. Мы уже так подумали. Потому что, как посмотришь, у них сразу актив поднялся. А если меня так с этим, с мэром сравнивали, проголосовать. Кого больше проголосовали? Про Иринку. Есть чем задуматься. А они какие-то тоже анонимники. Сидят постоянно, пишешь в личку. Ну что-то, да? Подслушки в этой. Они читают и молчат. Реально. Просто читают и молчат. А они единственное ответили у нас одной женщине в школе. Она в личку писала, они там что-то там тоже публикации какие-то выбирали. А мне читают и молчат. Прям взяли ограничения и сделали, чтобы я могла под видео писать свои комментарии. Под этими, как они называются? Под постами, которые про нас пишут. Аноним пишут. А я в комментариях что-нибудь пишу. Они все мои комментарии убирают. Представляете? Можно подумать, наверное, выгодно это им. А это их ошибка. Все засклинено. На всякий случай. Видео с экрана. Как вы читаете и не реагируете. Умнейшие красавицы. Продолжайте в том же духе.
Если вы уж админы, вы должны были ответить хоть как. А я всем отвечаете. Не отвечаю, не надо. Это, значит, говорит о том, что вам выгодно. Чтобы я не могла написать комментарий никакой. В нашу защиту. Какую-то. Я бы жрала. А так, большое спасибо хотим сказать от всей нашей дружной семьи за то, что нам такое внимание. И еще, что вы тратите свое время на сказки, небылицы. Вы ночами, наверное, не спите. Какой бы пост посильнее бы выставить, да подлиннее. Ради бога. Умница, красавица. Я этим горжусь. Что вы делаете это еще и бесплатно. Добра, счастья и здоровья. Будьте аккуратнее.